Ну, уже намного лучше но еще травмы до конца прошла. я думаю что в богарии уже буду играть травма была серьезная, но ну, как бы но ну, первые два дня очень болевые ощущения были а сейчас доктор э, нормально все типа, мази таблетки и, как бы все уже в порядке но очень тяжелые были, особенно первые дни физически было очень тяжело потому как бы этот, э, турнир который мы играли в южном то все было под большой физической нагрузкой там то не так сыграли как хотели но в принципе, я думаю, что тренер у нас опытный, он знает, как надо готовить команду, потому я думаю, что у нас будет все в порядке, подготовимся правильно. Это другое видение баскетбола, это американская школа, и как бы все знают, что американская – это одна из самых сильных школ в мире вообще. Ну, поэтому интересно, есть новые упражнения интересные, вообще другое чуть -чуть, как бы, мировоззрение по этому поводу, ну, поэтому интересно, что все как бы новое. Ну, нормально себя чувствую, как бы, в принципе, и ребята все друг друга знаем, и поэтому как бы, атмосфера команды дружеская. Поэтому нормально. Мы знаем, что команды это непростые, хорошие, у них тоже хорошие чемпионаты, хорошие сборные. Но конкретно мы еще не подходили, не разбирали команду. И думаю, что это будем сидеть прямо перед игрой, конкретно готовиться к сопернику так ничего сказать не могу. В этом году в «За Маше был такой график, что я думаю, всем графиком график. Поэтому я думаю, ничего сложного не будет. Сейчас очень много игр, которые мы будем этот, налаживать наши системы. Я думаю, что еще месяц, в принципе, впереди. Я думаю, что за месяц мы войдем в форму.